Всем привет! Вы на канале Созидатели, и сегодня я продолжаю делать лестницу. Свет, камера, мотор. В прошлом видео я сделал вот такие вот ступеньки. В этом видео что я хотел изменить? В первую очередь я еще раз сходил и измерил вот это расстояние от пола первого этажа до пола второго этажа. И оно у меня на 4 сантиметра меньше, чем я рассчитывал. Мне нужно спроектировать, а именно разметить, где у меня будет закладная, которую я заливал под лестницу. Сейчас я еще раз открою размеры. Итак, я глянул еще раз все размеры. От вот этой точки у нас идет, получается, размер 375 миллиметров. 375 миллиметров. Так, мы эту точку сейчас найдем. Вот она у нас. Так, от нее нам нужно сделать 155 миллиметров. 155 миллиметров сюда. Так, после этого 145 миллиметров сюда. Тут и неправильно. 145 миллиметров. После чего сюда, вот в этом направлении у нас 150 миллиметров. После чего сюда, вот в этом направлении у нас идет... Так, здесь у нас немножечко не совсем правильно. Так, мы, наверное, вот здесь сделаем. Здесь у нас 155 миллиметров. И просто соединим вот эти две точки. Так, теперь вот это вот убираем. Закладная у нас получилась почему-то не по центру ступенек. Печально. Печально, что закладная у нас получилась не по центру ступенек. Хотя я же ее вроде бы мерил, замерял. Должна была она у нас получиться прямо по центру ступенек. Где у нас фигурки? Фигурки. Вот они у нас кружочки. То есть вот это... Так, нет, не М8. У нас тут 16 стоит. 16. Здесь тоже 16 резьба. Здесь тоже 16 резьба. 16 миллиметров. Но это у нас... это радиус. Радиус правильно 8. Это получается 16. За что-то я дофига взял. 8. 8. 8. Так, вот так вот у нас получается наша закладная. Должны найти абсолютный центр этой закладной. Находим ее абсолютный центр. Это вот эта точка. От него мы делаем 40 миллиметров сюда. 40 миллиметров сюда. Сюда 40. Вот, теперь получается, это у нас 80 получилось. Труба ведь у нас 80 на 80 профильная. Значит, от этой точки у нас тоже идет 40. От этой точки у нас тоже идет 40. Теперь от вот этой... Так, что-то у меня тут точки не совпадают. От вот этой точки у меня идет тоже 40. Нет, от этой точки можно 80 сделать. От этой точки 80 сделаем. Сюда тоже сделаем 80. И от этой точки делаем сюда тоже вот так вот 80. Все лишние линии, я думаю, удалить. Здесь у нас будет основание наше. Так,
истинный центр ступеньки мы убираем. Мы решили его не использовать. Будем плясать от закладной. Так, вот эти мелкие точечки тоже уберем. Лишние. Так, вот эти лишние палочки тоже можно убрать. И так, поехали. Ага. Закладную я-то правильно спроектировал? Так, 187. Ага, я еще и закладную неправильно спроектировал. От закладной до края 187 миллиметров. Это неправильно. Это очень неправильно. Так, значит, нам надо вот эту всю закладную перенести. Хотя я же отмечал. Так, здесь у нас должно быть 375, да? 375 миллиметров. Это точка середины. А где у нас? Вот она, точка 375. Мы вот так вот сделаем линию, чтобы на эту линию перенести нашу закладную. Так. Теперь все с вот этой плоскости надо ага. Угу. Так, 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 так. Ага, здесь немножечко, опять же, я ошибся. Да, что такое? Здесь нам нужно же еще отметить, получается, следующее. Так, благо бежать было недалеко, поэтому я уточнил размеры в доме. Здесь вот нужно отметить 250 миллиметров. Не мог же я ошибиться так много от центра. И вот тут вот на этом перекрестии у меня получается центр, то есть начало закладной. Так, сейчас мы вот это все переместим. Вот на эту точку. Ага, все. Вот она, красота у нас получилась. Так, теперь вот эти линии лишние надо убрать. Теперь точно все правильно. Расстояние от начала верное, расстояние от стены верное. Вот эти вот крестики тоже можно убрать. Так. Итак, да, вот теперь все правильно. Теперь у меня ступенька начинается как бы в воздухе. Первая ступенька в воздухе. Так, вот здесь мы поднимаем до вот этого уровня. Нам надо поднять до вот этого вот уровня. Эй, эй. Ладно. Не хочешь по-хорошему, мы тебя заставим. Чего у нас тут? 131 миллиметр. Да, 131 миллиметр плюс 50 доска. Это где-то будет 181, да? 181 миллиметр точно вверх. Давай 181 вверх. И еще 181 миллиметр вверх. И еще 181 миллиметр вверх. Так, теперь соединяем все вершины. Угу, получился вот такой вот цилиндр. В дальнейшем это будет профильная труба. Возможно, у нас еще вот здесь будет основание приподнято где-то на 3 миллиметра. Пусть будет, ну, даже 5 миллиметров возьмем. Нормально будет. Угу. Так, теперь. То есть теперь нам нужно сделать следующим образом. Нам нужна прямая линия, касательная
всех ступенек. Угу. Угу. Так. Прямо вверх. Прямо вверх. Так. Ага. Угу. Так, вот это у нас получается центр нашей лестницы. Сейчас мы по вот этому центру проведем касательную ко всем ступенькам. Угу. Так. Как нам это сделать, чтобы попроще было? Мы можем взять рулетку и отметить 286 приблизительно. Угу. Нету точных. 284 приблизительно. Так не пойдет. Так не пойдет. 284. 286, да, миллиметров. Ну, плюс-минус миллиметр на чертеже, я думаю, никто и не заметит. 286 миллиметров. Так, ищем зеленую точку, отмечаем. Соединяем низ, соединяем низ. Вот у нас получилась касательная. Так, ага, 200, так, карандашик. 286 миллиметров. Низ соединили. Следующая ступенька у нас идет тоже 286 миллиметров. Низ соединили. Ага, теперь следующая ступенька тоже также 286. Находим, соединяем. Так, получается вот такая вот у нас линия. Угу. Вот такая вот линия. Так, теперь нам нужно отметить точки. Здесь вот точки. Точка ширины 80. Тоже у нас 80. Здесь тоже у нас 80. И здесь тоже у нас 80. Теперь нужно соединить низ вот этой точки с низом вот этой точки. Ага. Так, что у нас получается? У нас получается вот такая вот плоскость, которая касается каждой ступеньки. Это замечательно. Так, отсюда мы можем провести линию. От вот этой точки линию, которая будет стремиться вот так вот розовеньким цветом вот сюда. Это значит, что все правильно. Ведем мышечкой розовый цвет. А нет, не совсем правильно. Так, значит, нам надо тогда отметить точки еще на этой ступеньке. Так. И вот так. Теперь опустить их вниз. Эту точку. И вот эту точку. Лишнее все надо убрать. И соединить, получается, вот эту нижнюю точку с вот этой нижней точкой. И вот эту нижнюю точку с вот этой нижней точкой. И тогда мы получим
вот такую вот загогулину, да? Эта загогулина у нас будет профилем нашей трубы. Эти лишние линии убрать. Вот эти лишние линии убрать. Так, вот эта ступенька будет полностью опираться на нашу вот эту стойку вертикальную. Угу. Угу. Так, ну и теперь мне нужен угол 90 градусов. Так. Ага, вот он нашел. Поймал я его. Ура, я поймал этот угол 90 градусов. Так, вот он у нас есть. Угу. Так, что у нас тут длина получилась от этой точки? 30. От этой точки нам вообще, по идее, нет. От этой точки нам надо сделать под этим углом 80 миллиметров. Ага. После чего все это дело протянуть. Ну где же ты, где линия? Линия, где же ты? Нет, да? Так. Вот эту плоскость удаляем. Это удаляем, это удаляем. Так. Вот это устанавливаем. Вот это вот удаляем. Это лишнее. Угу. Так, вот эти плоскости мы тоже удаляем. Так, 80. Угу. Это удаляем. Эту плоскость удаляем. Так, и теперь вот это вот все надо... Надо продлить вот до сюда. Вот так. Так будет проще. Так, вот эта линия нам не нужна. Итак, вот у нас уже есть два кусочка трубы 80 на 80. Так, какие размеры у них? Так, здесь нам трубы понадобится... Ага. 1,40 м по сути. Здесь нам трубы понадобится 176 миллиметров. Угу, угу, угу. В целом вот такая вот тетива будет получаться. Итак, продолжаю проектировать лестницу. Угу. Итак, докуда же у меня дойдет вот эта труба? Так, она у меня доходит вот до сюда, прямо, да, прямо до центра ступеньки. Но до центра ступеньки мне ее не надо доводить. Угу. Иначе она у меня вот так пробивает, и это неправильно. Мне нужно вот эту трубу теперь профильную соединить со второй трубой, которая будет идти на поворотные ступеньки.
Так, поворотные ступеньки. Поворотные ступеньки — это отдельный вид искусства, так сказать, да? Вид снизу. 325. От этой точки делаем 40. И от этой точки делаем 80. Угу. Так, теперь нужно соединить эту точку и вот эту точку. Вот так, да? Да. Теперь всю эту плоскость, полученную плоскость, освобождаем от ненужных линий. Опаньки. Ага. Так, теперь эту плоскость надо вытянуть сюда на 80. На 80 ее вот так вытягиваем. Так. Здесь берем вот эту линию и удаляем. Она нам не нужна. И теперь вот эту часть нам нужно протянуть сюда. Так вот у нас получилось пересечение. Правильно? Правильно. Вот у нас получилось пересечение плоскостей. Угу. Пересечение плоскостей. Что это нам дает? Что это нам дает? А нам это, нам это дает то, что у нас вот эта тетива идет со второго этажа до поворотных ступенек. Вот эта тетива у нас идет с первого этажа до поворотных ступенек. Теперь нам нужна какая-то центральная тетива. Надо подумать. Итак, спустя несколько часов раздумий я наконец-то придумал, как это все соединить. Я сделал вот такие загогулины. Полностью переделал центровку треугольных элементов. С помощью бисектрис нашел центр. Угу. Вот. Сделал вот такие вот буквы Г. Размеры чуть позже покажу, что у меня получилось. Во всяком случае, от этих букв Г у меня еще вот здесь вот пойдут профильные уголки для надежного сцепления. Что-то мышка засралась. Нефиг жрать за компьютером. Вот, теперь задача следующая. Соединить вот эту лестницу и вот эту. Тоже такой же буквой Г. Для этого мне необходимо сейчас найти гипотенузу. Конечно, я так на память не могу рассчитать это все. Но зато я знаю, как это называется, где это искать. Так, сторона. Гипотенуза и угол. Гипотенуза треугольника 80, угол 45 пусть будет. Вычислить. Так, катет 56,5. Катет треугольника B 56. Ага, равны. Все. Так, то есть 56,5 мне надо сделать. То есть для этого мне надо от этой точки отступить 56 миллиметров. Ну, я нету более точного. 56. Теперь вот эти две точки. Где они, эти точки? Вот эта точка. И вот эта точка. Мы получили здесь... Как? Нет, не 55.
Вот здесь 40, 56. Вот она. 56. И сюда 79. Ну, пусть будет 79, да? Так, теперь вот это опустить вниз. Прямо вниз. Тоже опустить прямо вниз. Так, и вот этот треугольник теперь нам надо удалить. Угу. Так, мы получили квадрат 79 на 80. Ага. Так, теперь то же самое нужно провернуть здесь. Так, только теперь от вот этого угла. Получается, что нам надо? Нам надо 56. И здесь нам тоже надо 56. Так, теперь соединяем эти точки. Угу. Прямо вниз опускаем до сюда. Прямо вниз опускаем до сюда. Так, убираем все лишнее. Вот это, вот это и вот это. Делаем вот здесь линию. И по сути они должны быть параллельны. Вот эти сейчас у меня части. Ага. Хорошо. Так, теперь мне нужно следующее сделать. Так, ну-ка перевернем нашу лестницу. Посмотрим, да, как оно будет смотреться. Так, оно должно у нас смотреться, в принципе, неплохо. Но оно будет мешаться, если мы сделаем близко к этому краю. Поэтому от этого края нам надо отступить немножко. Для этого нам надо вернуться сюда. То есть оно будет мешаться, если мы сделаем прямо до вот этого края. Поэтому мы выдавливаем вот эту часть на 80. Ага. Теперь получается выдавливаем вот эту часть также на 80. Теперь вот эту часть опускаем до вот этой части. Угу. И соединяем. Вот так вот у нас получилось. Вот такая вот конструкция у нас получилась. То есть вот этот кусочек у нас получился. Ага, очень красиво, я считаю. И очень интересно. Так, теперь нам нужно соединить вот этот кусочек с нашими основными двумя тетивами. А для этого нам нужно сделать следующее. Нам нужно вот здесь, в этом месте, от вот этой точки опустить прямо 80. Ох, варить, я чувствую, задолбаюсь всю эту конструкцию. И вот в этом месте надо опустить 80. Так, соединяем. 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 Вот, теперь у нас есть вот такая штука. Угу. Так, то же самое проделываем здесь, только теперь наоборот. Как наоборот? Как наоборот? Нам наоборот надо теперь вот сюда. Ага. Ага. Ну, чтобы было красиво, там мы загогулину заводим под лестницу.
И здесь загогулину мы тоже должны завести под лестницу. Но здесь у нас пространство позволяет это сделать. И мы можем вот так вот продлить нашу трубу профильную. Угу. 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 Нет, что-то я еще не додумал, значит. Что-то я еще не додумал до конца. Что-то я до конца еще что-то не додумал. Надо, значит, пойти еще подумать. Все, я придумал. Так, вот здесь я все соединил. Да, здесь придется со сваркой и бубном. Наверное, бубен, сварка, и все получится. Потому что вот этот узел, наверное, будет самым сложным в лестнице. То есть мало того, что вот это все идет под углом, потом нужно будет вот этот уголок сделать, приварить. А потом нужно будет сделать вот такой поворотный уголок и тоже его приварить. Здесь вот у меня отступ 19 миллиметров получился. Вот, ну как говорится, все это идеально. Идеальная модель. На самом-то деле, может быть, не так все идеально будет. Не так все радужно. Все еще зависит от прямоты рук. Но никак не от кривизны. Так, и вот здесь мы теперь должны тоже сделать уголочки. Уголочки какого плана мы будем делать? Так, во-первых, сделаем ровно вот так. Тоже 80. Труба же у нас 80 на 80 будет идти. Так, но здесь я предполагаю, что здесь нам нужно будет выдавить вот это вот все дело дальше ступеньки, чтобы было удобно ходить. Наверное, вот так. Сейчас посмотрим общую длину. Сейчас посмотрим общую длину, которая у нас получилась в этой балке. Это 1,5 метра, да? 1,5 метра. Так, ну 3 миллиметра, я думаю, можно убрать отсюда. На качество как бы оно не повлияет. Давай 3 миллиметра уберем вниз. Итого у нас получилась вот эта балка 1,5 метра. Хорошо. Так, теперь вот здесь вот подберемся сейчас сюда. Ну и вот здесь начинаем теперь вертуханить. Вертуханить начинаем по полной. По полной начинаем вертуханить. Так, для этого нам надо с вот этой точки абсолютно горизонтально делаем 80. Горизонтальная ось это зелененькая. Так, делаем 80 и вот так. Так. И вот так. То есть мы делаем вот такую вот подставку. И по сути нам осталось всего ничего. Получается, теперь что мы делаем? Мы делаем следующее. А именно мы, да, наверное, угу. Ну, сложности конструкции всегда есть. Их не избежать. Так, скорее всего, мы теперь сделаем следующее. Мы сделаем следующее. Так, вот эту линию надо убрать. Она нам мешает. Так, мы сделаем следующее. Мы вот эту часть, она у нас сколько на сколько получилась? У нас получилось 80 на 80. И на 80. Замечательно. Мы теперь вот эту часть просто выдавливаем до уровня ступеньки. Так, теперь мы переворачиваемся вверх ногами.
Так, теперь нам нужно, так же как и в том случае, вычислить катеты гипотенузы. Для этого делаем вот такой угол. Так, здесь у нас получается делаем 56 миллиметров. С вот этой стороны делаем тоже 56 миллиметров. Так, соединяем вот эти две точки. Ага. Теперь соединяем эти точки ровно перпендикулярно сюда. Перпендикулярность это розовый у нас. Должно быть розовый. Сейчас как розовую поймаем. Значит, перпендикулярно. Вот. И вот эту точку. Она у нас, да, 56 сантиметров. Ровно ищем тоже перпендикулярность. Ага, вот она, перпендикулярность. Теперь на вот этой плоскости отмечаем четко вниз, где ага. И где у нас синий, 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 синий. Вот он, да? Все замечательно. Теперь, получается, из этой точки поднимаем тоже синий. Где у нас синий? Ловим синий. Вот он синий. 80. Ага. Так, стопэ, я говорю. Начинает мне тут с вот этой точки тоже 80. И соединяем вот эти две точки теперь. Теперь вот что у нас получилось? То, что у нас получилось, надо нам чуть-чуть подчистить. Вот такая плоскость у нас получилась. Ага. Ага. Так, вот такая плоскость у нас получилась. То есть мы вот этот край должны соединить с вот этим краем. Вот этот край с вот этим. Вот этот край с вот этим. Вот этот край с вот этим. Угу. Получаем вот такую вот структуру. И теперь нам надо сделать следующее. Во-первых, нам надо вот эту часть выдавить и соединить ее с вот этой частью. Ага, вот так. Угу. Так, вот здесь мы проводим линию 80. Здесь проводим линию 80 и соединяем. Вот такая вот конструкция у нас получается тут. Ох, чувствую, с бубном буду танцевать долго. Так, ну вот как-то так. Какая-то такая вот у меня лестница получится. Тетива, в принципе, готова. Вот так будет выглядеть лестница. Немножечко замудренненько. Но думаю, я еще оптимизирую все это. Например, зачем мне вот эти 2 сантиметра, когда я могу их сделать вот так. Что касается вот здесь. Здесь чего касается здесь. Зачем мне делать вот такую конструкцию? Мне здесь нужна такая конструкция. Хотя, опять же, зачем мне делать такую конструкцию, когда я могу уголками это все дальше доделать. Просто сделать уголок сюда для большего крепления. И вывести уголок вот сюда. И соединить эти два уголка сваркой. В любом случае мне делать еще уголок вот сюда.
То есть сверху вот здесь у меня получилось куда красивее все это. Вот такая вот, в общем, замудренная лестница получится. Прям уровень замудренности просто бам! Ладненько, поехал я за металлом. Всем пока, подписывайтесь на канал.